Как мы и планировали, мы начинаем подачу в суды по законопроектам 84.87 и 84.88 с целью их остановить, отменить, либо откорректировать. 29 числа, то есть сегодня, в Верховный суд уедет вот эта стопка документов, плюс еще сверху. Что мы хотим в этом заявлении в Верховный суд? Мы хотим, чтобы Верховный суд рассмотрел ситуацию, которая сложилась 13.06.2018 в Верховной Раде, а именно депутаты Верховной Рады голосовали под руководством спикера Верховной Рады Андрея Порубия, голосовали Давством. Есть видео-аудиозаписи, есть стенограммы, то есть в зал для голосования зашли карточки вместо депутатов. Прошу голосовать, прошу поддерживать. Голосуем. Поэтому в связи с нарушением этой процедуры мы закладываем это в позывной заяве, чтобы отменить действия законов. Также у нас есть факты нарушения Конституции о том, что гражданин Украины не может проехать по территории Украины бесплатно. То есть, въезжая на собственном автомобиле, приобретенном в Евросоюзе, он обязан заплатить таможне за въезд на транзит. Но сумма денег не возвращается, а даже если возвращается, то не вся. И таким образом получается, что проезд по территории Украины для гражданина Украины будет платным. Также мы обнаружили коррупционную составляющую, заложенную изначально в законопроектах Нины Южанины, а именно ввоз кузова с нулевой ставкой акциза и вообще какими-либо платежами, таким образом на территории Украины планируется собирать автомобили, которые не будут облагаться вообще никакими налогами. А продавать их будут, конечно же, по рыночной стоимости. То есть мы с вами будем обеспечивать сверхприбыль автолоббистам и автоолигархам. Это первое заявление, которое мы подаем уже сегодня. Присоединяйтесь к нам, Бюро Добрых Дел будет бороться и параллельно растамаживать автомобили для всех желающих, консультационно, конечно.